Добрый день, Владимир Филиппович. Сейчас попробуем пописать разными чернилами. Дай. Тетрадка стандартная. Вот здесь, если что, видно производитель. Открывай. Пишем просто букву Ш. Понял? В линию. Да, в линию. Сейчас Вова пишет обычной чернильной авторучкой, заправленной чернилами Паркер. Так, остановись и в конце напиши слово Паркер авторучка. Английскими? Нет, русскими. Паркер авторучка. Хорошо. Теперь через две строки пишем. Положи авторучку. Пишем, значит, бери ручку эту перьевую, обмакиваем в чернила тоже Паркер, вот такие. Теперь пишем вашей ручкой, обмакивай. Так. И тоже букву Ш через две. Стоп. Пишем здесь Паркер перо. Перо. Так. Теперь пишем тоже этой ручкой перьевой чернила вот такие. Обмакивай, пиши. Отряси, если там лишнее, отряси. И через две строки тоже букву Ш без перерыва. Все, дальше пишем ярко-синее перо. Понятно, ты еще не умеешь ей писать, поэтому пиши как есть. Ярко-синее перо. Перо. Так, теперь обмакни, в любые чернила обмакни. И пиши я чуть дальше, чтобы Владимир Филиппович посмотрел, как ты стоишь. Тоже просто пиши ниже букву Ш. Давай. Все, скажи до свидания, Владимир Филиппович. До свидания, Владимир Филиппович. Ну вот что получилось в результате. Все, Владимир Филиппович, спасибо. Я это сделал для того, чтобы вы посмотрели, как расплываются или не расплываются чернила в обычных тетрадках. До свидания.